Где Симона Канта? Прошу, скажи. У нее жар и проблемы с дыханием. Она в реанимации. Доктор Хеллер, как Симона? Пришлось интубировать, она на ИВЛ. Я не понимаю, почему? Она кашляла кровью. Снимки показали кровоизлияние в легких. Мы сделали бронхоскопию. Там тоже кровь. По анализам никаких признаков инфекции, но у нее все симптомы. Кластридиум диффициле. Это из-за того, что я настояла на лечении. Она может не пережить ночь. Мне так жаль.